Мистер Мэтт на связи. Так, сегодня мы говорим про этот мой лайнер какой-то. Ты ничего не забыл. Ты подписывайтесь на канал. Так, это мой корабль. О, кто-то сидит. Ладно, сначала я вам покажу сам корпус. Здесь корпус. На корабле даже лайнер есть. А что там гребет? Это деньги, рация и сундук Валеры. А еще там форма Валеры. Так. В общем, я показал вам корпус. Перейдем к самому интересному. Внутрь. Там у нас кровать, стол, душевая кабинка и кухня Валеры. И теперь мы перейдем к самому главному. Самому главному это я. Валера. Дальше я покажу вам кабину. В кабине у нас тут аппарат специальный, который следует. Давайте я выключу. Вот он. Там тут на панели у нас стоит кристалл. У нас есть панель управления, где наш пилот, капитан корабля работает. У него есть радары и механизмы. И кружка чая. Дай мне чаю. Вот так. Если вы хотите еще посмотреть, как я собирал корабль, подписывайтесь на канал, ставьте больше лайков и подписывайтесь. Вы что, реально подумали, что я заканчиваю? А кто покажет якорь и проход тут? Зайти на корабль. Так, разворачиваем якорь. Так, он на леговой веревке. Все. Все, корабль стоит. И проход. Смотрите, летающий корабль. И Валерка будет вот так завалить. Как скалолаз. Кажется, что-то сломалось. Деньги за бортом. Не будем говорить Валере, что я сломал немного его проход. Что ты там сломал? Валера. Так, и это все на мистер Мэтт. Мистер Мэтт, это вам скажу пока.